В общем, думал, как трубы опрессовать на теплом полу. Вот родилась случайно такая идея. Нигде не видел. К подаче идет гибкий шланг мама. Потом кран. Не знаю, сколько он там, 25 или что. Потом вот такой переходник. Сюда уже шитик будет вставляться. Это будет подача. Сюда будет заходить обратка. В зависимости сколько контуров, столько вот таких вот штук. Значит, вот сюда уже будет заходить второй контур. Вот сюда будет заходить обратка. Отсюда кусочек шитика просто. И уже потом здесь кран. И к крану через вот такой переходничок. Вот мы его вкрутили уже. Будет манометр. Ну вот, в общем, такая система нехитрая. Как соберем, да снимем. Так, вот у меня такая подача. Походу я маленько провернул полипропилен. Но это не страшно. Вот пошло на первый контур. Сейчас дальше. Вот первый контур выходит. Обратка пошла через соединитель на второй контур подача. И вот обратка выходит второго контура. Подцепил манометр. Вот немножко просело давление. Ну, посмотрим. Сейчас еще накину. Завтра посмотрю, доснимаю. Ну, в общем, вот система рабочая. Еще раз добавлял давление. Ну, все нормально, в норме стоит. Все, вот она система. Ну, так, контура. Тут. Вот помещение. Все нормально. Завтра будем заливать.